Мам, что такое? Что не так? Ничего. Говорил, надо раньше ехать. Застряла машина, ё-моё, смотри. Бери лопату и очищай, а не снимай. Сашка. Ну-ка. А ты вечно только с камерой стоишь. Бери лопату и наяривай. Хватит. Из-за тебя, ты говорил, попозже. Оденься, мать. Смотри, сама стоишь. От тебя сейчас какой прок? Попозже. От тебя сейчас какой Я прок? хочу посмотреть, что как отсюда уедете. Да сейчас уедем нормально. Там-то дальше очищено. Это здесь Ой. просто у дороги не. Надо было выходить и чистить. Экскаватор чистил просто. Ё-моё. Не лялякать, а выходить и чистить вот снег. Павка сидит и Вовка. Ё-моё. Ты с ним. Такая ситуация, ты прикинь, да вообще нормально. Сейчас уедем, мам. Сейчас проедет, сейчас мы его толкнем и все будет нормально. Давай вот толкай. Толкай, вперед. Куда надо? Сзади был. Вперед. Саш, куда надо? Он назад, чтобы вперед поехать, ему надо сзад сдать. Ё-моё. Все, хорош. Вперед теперь? Давай, толкайте. Как? Ты бросай вот. И толкай лучше. Сейчас уедем. Вон машина едет. Давай, толкай. Да сейчас уедет, Сейчас, погоди, мам. сейчас он назад. Удите. Сашка, уйди. Вон туда, подальше. Разгон, сейчас машина. Ну, а это только... Чистилка. Чё ты переживаешь? Подожди, теперь пускай проедет. Уйди. Погоди, он там не проедет. Чистилка Да едет. нет, это не чисто. Он здесь и Нет, только, это- он только сейчас здесь Это выйдет. посыпает песок. Отойди. Отойдите. Уйди в сторону. Сейчас теперь толкать надо, разгон брать. Прям сейчас посильнее, а там прям подтолкнуть ему. С ним убери ты телефон, а? Сейчас разгон возьмет. Смотри, какой снегопад. Да, Конечно, Саш? смотри. Ой. Нормально. Ну-ка, давай. Давай, бросай телефон. Все, Сашка, давай. С разгона нормально пошел. Ну, Давай. все. Давай, мам. Все, давай, смотри. Пока. Что ты На переживала? связи. Ой, слава богу. Давай, смотри, ты вроде нормально. Там накопали много. Ой, Давай, все. давай, моя хорошая. Давай, мам. Залазь туда. Сашка, давай. Барин, сидишь. Давай, удачи, бро. Лопату не забудь. Что там упало? Конфеты из кармана. Все, поехали, снегопад. Определяй, поедешь. На голубой пить. А нам вот где березки тут выйдут. Сейчас. А не надо, он наоборот